Зная свои права, ты знаешь, законны ли свои требования. Можешь настаивать на их соблюдении, обращаться за их защитой в суд. Зная свои обязанности, ты знаешь, что могут потребовать от тебя, законны ли эти требования. Зная, за что ты можешь нести ответственность, ты можешь выбирать, быть ли законопослушным гражданином или понести наказание за противозаконные действия. Незнание закона не освобождает от ответственности. Тревожную статистику рассказывают полицейские. В городе растет подростковая преступность. Молодые люди все чаще находятся на улице после 22 часов без сопровождения родителей, совершают кражи и хулиганят в общественных местах. Мы должны сделать так, чтобы никогда не столкнуться с законом не с той стороны, с которой нужно. Сегодня мы открываем новую рубрику школьного телевидения «Подросток и закон». Наш первый выпуск посвящен курению в общественных местах. Самой распространенной и чрезвычайно опасной привычкой каждого пятого жителя планеты является табакокурение. Многие курильщики рассматривают свое пристрастие к табаку как маленькую слабость, однако они глубоко ошибаются, поскольку курение подрывает здоровье человека, является причиной многих болезней, ускоряет увядание организма, приближает старость и смерть. Курильщики быстро утомляются, раздражаются, у них нарушен сон. Они в 2 раза чаще попадают в автомобильные аварии, чем некурящие. В средних веках во многих странах употреблять табак запрещалось законом. За употребление табака в Турции была введена смертная казнь. В Персии курильщикам вырывали ноздри. В Англии любителям табака водили по улицам с веревкой на шее, а самым злостным отрубали голову. В России борьбу с курением начал царь Михаил Федорович Романов. В 1649 году он издал указ о запрете курения. Нарушителей этого указа 60 ударами палок по стопам ног, а если это не помогало, курильщикам отрезали нос или уши. Несмотря на преследование и суровые наказания, вредная привычка использовать табак быстро и широко распространялась по всему миру. В 2002 году был принят закон об ограничении курения табака, где четко прописано, что в общественных местах, особенно в образовательных, культурных и лечебных учреждениях, курение запрещено. А как же в современном мире происходит борьба с курением в разных странах? Англия вычитывает деньги из зарплаты, Дания запрещено курить в общественных местах, Сингапур курение $500 штраф, нет рекламы на табачные изделия. В Финляндии врачи установили один день, 17 ноября, когда курильщики приходят на работу без сигарет. Франция после антитабачной кампании число курильщиков сократилось более чем на 2 миллиона человек. А у нас в России штрафы за курение табака в местах, где оно запрещено антитабачным законодательством, начинали действовать с 15 ноября 2013 года. За курение на рабочих местах, на территориях и в помещениях учреждений образования, культуры, спорта, здравоохранения, в подъездах жилых домов, на вокзалах и в аэропортах уже с 15 ноября 2013 года взимаются штрафы от 500 до 1500 рублей. С 1 июня 2014 года к этим заповедным местам добавятся рестораны и бары, общежития, гостиницы, поезда дальнего следования, перроны для ожидания электричек. Прежде всего, в защите от табачного дыма нуждаются дети и подростки, поэтому штрафы за продажу им табачных изделий и табачной продукции кусаются по-настоящему. Для граждан они составляют от 3000 до 5000 рублей, для должностных лиц от 30 до 50 тысяч, а для юридических лиц от 100 до 150 тысяч рублей. Запрещается курение на детских площадках, штраф от 2 до 3000 рублей. Установлена ответственность за вовлечение несовершеннолетнего в процесс курения, штраф от 1 до 2000 рублей. Санкции предусмотрены за демонстрацию табачных изделий и процесса их потребления от 20 до 200 тысяч рублей. А закончить нашу передачу я хочу китайской мудростью. Путь длиной в 1000 шагов начинается с первого шага, и это относится к любому пути. В каждый момент перед тобой выбор, пойдешь ты по пути разума или по дороге, которая приведет тебя к бездне.